Hi everyone. Вот мы уже до Culture Corner добрались, вашего 10-го спотлайта. Это Students Book Culture Corner 1. Teenage Fashion in the UK. Тинейджерская мода в Великобритании. Окей, здесь у нас спрашивают. Сначала разберем, что от нас хотят. What kinds of clothes do British teenagers like wearing? Comfortable cheap clothes, expensive designer outfits, second-hand clothes, modern colorful designs, brand names. Guess from the pictures. Listen, read and check. Итак, какого типа одежду британские тинейджеры любят носить? Удобную дешевую одежду, дорогую дизайнерскую and outfits, наряды, да? Бэушную одежду, second-hand, modern, современные цветные дизайны или брендовые имена. Догадайся из картинок, послушай, прочитай и проверь. И будут вопросы RNE, Russian National Exam, read again, who, Amy, John or Lisa? Мы сразу все будем отмечать, да? Chooses clothes based on practical reasons. Кто выбирает одежду, базируясь на практических причинах? Likes to look different. Любит выглядеть по-другому. Не так, как все. Has money to spend on trendy clothes. Имеет деньги, чтобы тратить на трендовые одежды. Doesn't like dressing just to impress. Не любит одеваться лишь бы для того, чтобы впечатлить. И loves shopping. И любит шопинг. Use your dictionaries to explain the phrases in bold. Надо будет объяснить слова жирным шрифтом выделены. Then list all the words related to places teenagers buy their clothes. Напиши список всех слов, относящихся к местам, где тинейджеры покупают свою одежду. Are there similar places in your country? Есть ли такие места у тебя в стране? In one minute, write as many phrases as you can with shopping. Написать как можно больше фраз со словом shopping, которые вы запомните, и за одну минуту это сделать. Check in your dictionaries, проверить в словариках, make sentences using them, и сделать с ними предложение. Ну и пример. Shopping spree, помните вот это spree, вот это вот безумие шопоголическое, да? Ну, активность такая, да? Sunday shopping, воскресная покупка, хождение за покупками. Late night shopping, по ночам, поздневечерние покупки. Last minute shopping, последнюю минуту, покупка в последнюю минуту. И take roles and interview one of the teenagers in the text. So, Amy, tell me, do you like to keep up with the latest fashions? Oh, yeah. To keep up with, быть в одной паре, догонять, то есть не отставать от последней моды, да? И портфолио ICT означает Internet Computer Technology, то есть напорыться в интернете. What do the teenagers in your country like wearing? Where do they go shopping for clothes? How much money do they spend on clothes? Collect information using the internet, write a short paragraph. И я не думаю, что сильно будет отличаться места, где покупают, да? А вот насчет money, ну, опять же, зависит от parents и зависит, есть ли у вас какой-то pocket money или part-time job, подработка. Окей, собственно, теперь к тексту. The shops in the main shopping area. Вот у вас тут сносочка. Тоже ее разберем. Там мы, по-моему, High Street уже говорили, да? Вот оно, High Street Shops. Улица, высокая улица, ну, главная улица, Main Street, те, которые вот самые-самые магазины. Поехали, значит, слушаем и сразу с переводом. Culture Corner 1. Exercise 1. Page 21. Teenage fashion in the UK. The weather in the UK is well known for being cold and wet, but there is one thing that's always hot, and that's the fashion. We spoke to three teenagers about their views on clothes and what they like wearing. John, 18. I think I'm reasonably well dressed. I usually wear comfortable clothes that show a little bit of individuality. I love skateboarding, so most days you'll find me in very baggy jeans, trainers, and a hoodie. That's a sweatshirt with a hood, for those of you who don't know. I'm not really bothered about brand names or logos. I tend to stick to cheaper clothes that won't rip when I fall off my skateboard. Разберем. Погода в Британии хорошо известна как таковая, которая холодная и влажная. Но есть одна вещь, которая всегда остается жаркой и горячей, и это мода. Мы поговорили с тремя тинейджерами о их взглядах на одежду и что они любят носить. Джон, 18 лет. Что он думает? Я считаю, что я достаточно reasonably well-dressed, это разумно
одет хорошо, то есть не сильно много на это тратит, не сильно мало, да? Reasonably well dressed. Я обычно ношу удобную одежду, которая показывает немножко как бы индивидуальности. Я люблю скейтбординг, поэтому большинство дней я нахожу себя, то есть я нахожусь в очень таких бэгги объемных джинсах, trainers, вот они, shoes, вот эти trainers, и худи. Это sweatshirt, это такая sweatshirt, дословно рубашка для потения, sweatshirt, ну вы знаете, что такое sweatshirt, вот на нем надето, да, с капюшоном, для тех, кто не знает. Ну вот, да, худи, это вот как раз сленговое название, когда a hood, капюшон, накидка вот эта, ну вот эта часть, да, к sweatshirt прикреплена, к спортивной кофте. I'm not really bothered about brand names or logos. На самом деле я не очень-то переживаю bother about, волнуюсь по поводу брендовых имен или логотипов. Я склонен придерживаться к дешевой одежде, которая не порвется, rip, когда я упаду со скейтборда. Окей, второе. Amy, 17. I love keeping up with all the latest trends. It's so easy to be fashionable these days, as lots of top designers make clothes for the cheaper high street shops. I spend too much time and money in all of them, but they are full of trendy, affordable clothes. So, what's a girl supposed to do? Hit the shops, of course. Okay. Эми, 17 лет. Я люблю придерживаться последних самых трендов. Так легко быть модной в эти дни, так как много топовых дизайнеров делают одежду для более дешевых магазинов, как бы high street shops с центральной улицы, да. Я, ну, то есть не от кутюр, да, какая-нибудь там на Елисейских полях, а именно вот обычные там Пинки, Зары и прочее. Я провожу слишком много времени и денег слишком много трачу во всех их этих магазинах, но они полны такой трендовой и доступной одежды. И таким образом, итак, что же девушке как бы остается делать, что ей предполагается, что она должна делать? Конечно же, ударить по магазинам, конечно же. Hit the shops, ну, то есть рейд на магазины совершить. Окей, next. Lisa, 18. When it comes to fashion, I like to take my inspiration from many different places. Britain is a very multicultural place, so you see lots of different styles and trends all the time. I like picking up bargains at the street markets and second-hand shops. Then I put these clothes together with things I have found on the high street. That way, I always stand out in a crowd. Young people today are so creative when it comes to fashion that pop stars are influenced by their style and not the other way around. Mm-hmm. Когда дело касается fashion, when it comes to, хорошее выражение, мне нравится брать мое вдохновение из многих различных мест. Британия очень мультикультурное место, поэтому вы можете видеть множество разных стилей и трендов, как направлений, в смысле, все время. Я люблю pick up bargains, то есть дословно подбирать дешевые сделки, bargain. Боже, как это... на уличных рынках, то есть она любит торговаться и покупать что-то дешево, что-то задешево брать на уличных рынках и в секонд-хенд магазинчиках. Потом я эти вещи как бы соединяю с вещами, которые я нахожу на High Street, вот на той самой улице, центральной улице города, где все-таки там бутики и разные магазинчики дорогие такие, fashionable. Таким образом, я всегда выделяюсь в толпе, stand out in the crowd. Молодые люди сегодня настолько креативны и творчески, что когда дело доходит до моды, что поп-звезды, получается, на поп-звезд влияет тот стиль, их стиль молодежи, а не наоборот, the other way around. То есть сейчас поп-звезды следуют за молодежью, а не молодежь за звездами. Фух, так, и тут вопросики к тексту. Кто выбирает одежду, основываясь на практичных reasons? Это у нас мальчик первый, который любит кататься. Джон, первый текст, короче, да? Likes to look different. Третья девочка. Has money to spend on trendy clothes. Вторая. Doesn't like dressing just to impress. Не любит одеваться просто, чтобы впечатлить.
Так, надо посмотреть, кто у нас там был такой. Affordable, trendy. Ну, я всегда выделяюсь из толпы. Это любит впечатлять, да? Сейчас проверим. Так, эта девочка любит выделяться. Это любит affordable, trendy. Пу-пу-пу, ну, может быть, мальчик только, Джон, которому... Он любит individuality, но reasonably well-dressed. Ну, допустим, Джон. 18. Да что ж такое? Первый, да? Вот этот. Так, и who loves shopping? Ну, это девочки, да? Это второй и третий текст. Что еще нам осталось? In bold. Посмотрите фразы, выделенные жирным этим шрифтом. Смотрим. Reasonably well-dressed. Значит, у вас слово reasonably, разумно, то есть без каких-то там особых... Well-dressed, хорошо одет. Individuality, индивидуальность. Bother about, беспокоиться о чем-то. Tend to stick, склонен придерживаться к чему-то. Rip, рваться. Keep up with, не отставать. Top designers, самые лучшие дизайнеры, самые верхние, дословно, да? Trendy, affordable. Trendy, трендовая, то есть, которая в мейнстриме, то есть, опять же, мейнстрим – это главный поток, который задает, да, направление. Affordable – доступный. Hit the shops – это ударить по магазинам, то есть налет на магазины совершить, пойти по магазинам. What else? Multicultural – мультикультурный. Inspiration – вдохновение. Trends – тренды. Pick up bargains – это брать лучшие сделки, самые дешевые находить, в хорошем смысле дешевые, да, за дешево что-то купить. Second-hand shops – магазины – подержанный, вторая рука дословно. Stand out in a crowd, выделяться из толпы. Influenced by, быть под влиянием чего-то, то есть на вас что-то влияет. И the other way around, совсем наоборот. Но это если на русском. Если это объяснять на английском, это можно сломать голову. Надо просто смотреть английский словарик, если правильно это делать, по-хорошему. Так, vice versa, the other way around. Вы должны объяснять через синоним, то есть через другое слово. Его надо найти или его надо знать. It's not that easy. Так, чтобы звучало красиво, иначе будет просто своими словами. Ну, в принципе, возможно, да. List all the words related to places teenagers buy their clothes. Что еще посмотреть? Какие места, где они все это покупают? Ну, давайте посмотрим. Так, где он это покупает? Пока здесь не сказано. Здесь нету во втором. Здесь есть. Это... High Street Shops. И здесь Street Markets, Second Hand Shops. Ну, High Street тоже есть. Ну, в принципе, все, да. С этих выражений мы берем Shopping Spree, вот это вот сумасшествие, Sunday Shopping, Late Night Shopping, Last Minute Shopping. Да, хорошее выражение, типичное для шопинг. Так, to keep up with уже было. That's it. Что написать вам надо? Short paragraph, 50-60 слов сказать, где в вашей стране. In our country, teenagers are like to be trendy and fashionable. But of course it depends on the amount of money they can spend on clothes. But normally they buy it in high street shops or in the local shops or in big malls, да? Or sometimes even second-hand shops on street markets, at the street markets. It depends on the region and depends on the city, в котором они живут. В общем, собственно, и все, что можно еще сказать. Well, так, это был кусочек про teenage fashion in the UK. Здесь просто выражения вот эти вот возьмите, да, объедините, и может какой-нибудь рассказик именно для вас напишите, который с вашими незнакомыми словами, чтобы вы о себе составьте. Чем больше пишете, тем больше используете этих незнакомых слов, чем, естественно, вы их быстрее запомните, собственно, потому что в вордбуке не все вошли, в том смысле, что они где-то уже были, и поэтому список и слов, вы можете их просто не найти. Сразу делайте с ними предложения. Дальше у нас будем в следующем кусочке, посмотрим citizenship, общество, across the curriculum, обществоведение, ваше citizenship, как бы гражданство, да, гражданское общество, по тему discrimination. Так что пока-пока, увидимся уже там.